Сегодня мастерами компании «Партия тепла» будет производиться частичный демонтаж камина и полный демонтаж дымоудаляющей магистрали в загородном доме. Существующая конструкция имеет ряд нарушений, которые не позволяют полноценно эксплуатировать камин. В первую очередь отсутствует вентиляция термоизоляционного короба. По дымоходу отчетливо это видно. Появились следы термоудара. Пойдемте посмотрим, что на втором этаже. На всей протяженности дымоходная система смонтирована с нарушениями. В данном случае имеется отступление от норм при прохождении перекрытия первого этажа и кровельного перекрытия. Дымоходная система располагается непосредственно близко к горючим материалам. Будем устранять нарушения.